Приветствую, Prado 150 с владельцем ищем стук специфичный в ходовой части автомобиля. В общем, было предположение, что это втулки КДСС, здесь все поменено, правда на полиуретане, но владелец горит нормально, все бегает. И в общем экспериментальным методом установили, что прослаб вот этот усилитель переднего бампера. Прослабились болтовые соединения, и вот эта часть, она маленько начала греметь, скажем так. Сейчас все это дело сняли, все затянули, соберем и поедем на тест. Также вот здесь отвалился кронштейн, поставили на болты крепления бампера. Поэтому имейте в виду, если спереди что-то у вас гремит, а найти вы не можете, что именно, то проверьте вот эту поперечину. Ее можно из-под низу пошатать, и если она гремит, то снимайте бампер, протягивайте болты. Благодарю за внимание. Всем, друзья, удачи!